лиц строительства данного объекта. Строительные работы были начаты в 2005 году, но в середине 2008 полностью остановились. В настоящее время стройка заброшена, работы не ведутся, техника отсутствует. Заказчиком данного строительства является государственное предприятие ЖКЛНБУ при управлении государственной службы охраны. Поэтому люди были уверены в том, что получат свои права. на предприятие Житлайн является долгом Евгений Борисович. На это предприятие оформлена вся разрешительная документация, срок действия которой закончился и на данное время документы на продление не подавались. Боевые взносы города Киева Житлайн не выплатила и решение суда не исполняет. Фактически ООО «Форум Инвест» служила для транзита денег на государственное предприятие «Житлайн и ЗАО «Форум ДС». А долгов Евгений Борисович распоряжался всеми привлеченными средствами бетонный завод обанкротился. Долгов Евгений Борисович умышленно обанкротил это предприятие, чтобы скрыть факты нецелевого использования денег. Практически все активы стройки находятся в залогах. 26 декабря 2011 года прокуратурой Святошинского района города Киева было возбуждено уголовное дело по факту совершения служебными лицами форума инвест и «Вишкомбуд» преступления, статьей 191 часть 5 Криминального кодекса Украина. Виновные не наказаны. Коррупционеры помогают им избежать наказания. Долгов Евгений Борисович, заслуженный строитель Украины, лауреат государственной премии и отрасли строительства и архитектуры. Уважаемый Анатолий Степанович, услышьте нас. Возьмите под контроль сложившуюся ситуацию и остановите беззаконие. Преступники и коррупционеры должны понести заслуженное наказание. Нас лишили житла. Нас лишили житла. Влада, почуй нас. Влада, почуй нас. Форум Инвест. Нас лишили, житла. нас лишили житла. Влада, почуй нас.